Украину оценивают как страну с высокими рисками. Like Mobile – компания, которая не побоялась и сделала инвестиции и вошла в украинский рынок, и это очень важно. Попрошу поприветствовать компанию. Whereas many other countries are assessing Ukraine as the market that also poses very high risks, Leica Mobile was not afraid to enter Ukrainian market and making investments here. That is why let us please give them a hand for that. Второй очень важный фактор – это то, что Leica Mobile будет рекламировать вход в Украину во всех тех странах, в которых она присутствует. То есть в 22 странах будет реклама Leica Mobile в Украине. Another important thing is that Leica Mobile will be advertising Ukraine in many other countries. So basically, in the 22 countries where the company is present, it will be advertising Ukraine. Это даст узнаваемость Украины в Европе и мире как страны, которая умеет дружить, умеет работать с инвесторами, с партнерами, страны, в которую можно приезжать отдыхать, в которую можно работать, в которую нужно инвестировать. And this will make Ukraine recognized as a country where other countries can enter as investors, where other countries can find partners for their business, where people can come as the tourists or where people can come to work. Я рад, что партнерами Leica Mobile стала компания Trimop, и что именно эта группа и семья стала семьей для Leica Mobile, так как я считаю, что это перспективная и крепкая компания, которая показала себя на украинском рынке как надежный партнер и долгосрочный партнер, с кем можно работать и развиваться, которая, в общем-то, была в авангарде связи, в том смысле, что первая, кто создала 3G, и я надеюсь, что и 4G тоже будет первым у этой компании. So therefore, we are very glad also to say that Leica Mobile is working in partnership with the Trimop, and that Trimop is joining the family of Leica Mobile. And I believe that this is a strong prospective company.